счастлива. А матери сжигали в огне купальском одежду деток, дабы избавить от других детят. Он не хочет в баню, потому что боится простудиться. А теперь, ну, можно, наверное, уже будет прыгать, да? Вдвоем опасно еще. А по одному-то еще можно, а вдвоем еще опасно. Часть для всех и для ярых мужиков. Ну, наверное, кто-то опытный должен проверить, как получится. Вот здесь вот широковато, наверное, будет, да? А мы вдоль или поперек прыгаем? Это уж кто как захочет. Круто. Не успела. Здесь совсем крутые. Вот этого я хочу убрать. Отходи. Так что двое мужчин вставали по краю. Отходите, тут поперек хочет. Отходи. Отходи, отходи. Чуть больше, кстати, лучше. Не, вот так, не так, не так. А я не посмотрела. А босиком слабо? Могу повтор показать. О, еще один. Да нет, нет, мы пошутили. А вдруг это не полетит? По углями договорились, не туши. Отходи. Вы что, девицы, здесь-то вы можете, только юбки приподнимите. Загадывает желание и прыжок. Огонь вычищает. Не дает его исполнения. Здесь бегу, там стойте. Так, может, яму сделаем так для тренировки? Да, с края. Так, сколько так, пробегаешь, так, вот так, Очень маленький. А можно наступать в костричце или нет? Так. Не, зачем тебе туда наступать? Да ты через него пишешь. Давайте попрыгаем. Ну это течение. Через маленький прыгнем. Вот оттуда, пусть отсюда прыгнет, вот туда. Вот отсюда Да не прыгнем. бойся, иди сразу. Здесь маленький. По краю ноги вот отсюда и туда прыгай. Навстречу друг другу и встретились в костре. Вот молодец. Умница. Я не умею, мама. О, молодец. Давай еще. Первая женщина. Отойди в сторону, дайте разбегающим разойтись. Мама, я не умею. Может, ой, там горит? Слишком это как-то далековато это. Один хотя бы. Ой, молодец. Я уже интересно. Андрей, отходи, не мешай. Они видишь, что большой прыгнет. Да, тоже прыгну. Так иди бегай. Нормально. Еще раз бегу сейчас. Все. Кыш, парный прыжок. О, Денис, Раз, Денис, два, слушайте. три. Ты прыгнуть что ли решила? Парный не побежим. Я еще бы прыгнул. Я Ты со мной? Понравилось тебе? Ну давай. Пойдем с той стороны. мне понравилось. Почувствовала тепло?
Ой, молодец. Денис, ты сколько желаний ты загадал? Ты третий раз прыгаешь. Алис, это не такая уж безопасная душка. Андрюш, А, или ты думаешь, Андрей, лучший хватит. кадр получится? Ну давай, давай. Согреться хорошо очень. Можно постоять. Еще А еще, девочки, у других тут желаний нету, да? Все, что ли? Жизнь прожита. прекрасно. Вперед! Кормящие мамки бегают. Я 3 раза буду бегать. Все, мама, я показывал. Что-то норма. За всех. Ты что стоишь? Давай, побежал и все. У меня ощущение, она просто пробегает по углям. Дай покажи. Не успеваю тебя. Ладно, еще раз фотки тогда. Давай видео тогда. Пошла. Подожди. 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 Все. Погоди. Давай. Давай. Андрей, все, кыш. В сторону. Иди сюда. В сторону. Допрыгался. Давай проверим, что у тебя. Тихо, тихо, тихо. Тапочек рукостер. Что-то как-то он неудачно прыгнул. Вот это сделать площадку для желающих походить. Небольшую. Да, давай, тоже. Попробуй. Это на память будет это. Расскажите ему, девушка. Он все понимает. Давай, потренируйся. Давай. На видео. Родителям. Малвы, палвы, грандфазы. Say you do the same thing in December. So you jump over the fire in December. У них есть такая же традиция, только в самую длинную ночь. Последнюю среду в году. So why don't you want to do it here? Because it's not last Wednesday? Because of the shoes. I totally don't believe to this thing. I'm totally anti-religion. Конечно, смогу. А один там Он не принимать, верит там. просто в это. И обувь еще не собрали. Maybe a Он little bit I расскажет believe in God. о себе сюда. Спроси. При помощи тебя. Да, вот неудобно из этого. Чуть-чуть. So do you want to give a talk about yourself and they will film it on their video camera if you want, of course. Yeah, definitely. If they have some Завтра questions, днем because он I будет. don't know what shall I talk about. Он может рассказать, если есть вопросы? Ты завтра здесь будешь днем? Он завтра здесь будет днем. Are you going to be here tomorrow? Yeah. Просто сейчас вечер и... You can leave your questions and any kind of question, even if two questions, I'm okay with it. Любой вопрос, даже если глупый. Все. Договорились. Я боюсь. Все уже перепрыгнуло. Мама, тельки самые милые. Давай, попробуй. Такой вкус мяса. Да. А мы Я тогда с зелеными его не съедаем на грядке. Он на горох похож? Он пах. Его нибудь фотографируют в интернете. Нет.
Хозяйство колодезное родители. Так, кто еще не прыгал? Да ладно, я первым отводить нужно. Слушай, с этой стороны они ярче кажутся. Вот одновременно получается. А тут